Для меня самое важное в песнях Высоцкого – это, конечно, стихи, в которых заключена какая-то невероятная сила. Вот послушайте. «Оплавляются свечи на старинный паркет, истекает на плечи серебро с эполет, как в агонии бродит золотое вино, все былое уходит». Что придет, все равно. И в предсмертном томленье, озираясь назад, убегают олени, нарываясь на залп. Кто-то дуло наводит на невинную грудь. Все былое уходит. Пусть придет что-нибудь. Кто-то злой и умелый, веселясь наугад, мечет острые стрелы в воспаленный закат. Слышно в буре мелодий повторение нот. Все былое уходит. Пусть придет, что придет. Вы в огне, да и в море вовеки не сыщете брода. Мы не ждали его, не за легкой добычей пошли. Провожая закат, мы живем ожиданием восхода, и влюбленные в море живем ожиданием земли. Помнишь детские сны о походах великой армады, абордажи, бои, паруса и под ложечкой ком? Все сбылось. «Становись! Становись!» — раздаются команды. «Это требует море. Скорей становись моряком!» Наверху, впереди злее ветры, багровее зори. Правда, сверху видней, впереди же исход и земля. Вы матросские робы, кровавые ваши мозоли, не забудьте, ребята, когда-то надев кителя. По сигналу «Пошел!» оживают продрогшие реи, горизонт опрокинулся, мачты упали ничком. «Становись!» «Становись! Становись человеком скорее!» Это значит на море «Скорей! Становись моряком!» Поднимаемся в небо по вантам, как будто по вехам. Там и ветер живой, он кричит, а не шепчет тайком. «Становись! Становись! Становись! Становись человеком!» Это значит на море «Скорей! Становись моряком!» Чтоб отсутствием долгим вас близкие не попрекали, не грубейте душой и не будьте покорны судьбе. Оставайтесь, ребята, людьми, становясь моряками, становясь капитаном, храните матроса в себе.